Никогда не обижайтесь на людей, которые пытаются вас обидеть, очернить, сказать самые плохие слова, какие не только знают. Эти люди просто обиженные жизнью. Ваша жизнь лучше, чем ихняя, поэтому они лают из-за угла. Что им еще остается? Только выйти на Луну и больше ничего. А вам всем самые хорошие, самые лучшие люди. Всего самого наилучшего. Берегите себя. И удачи вам во всем.